Бабенька, рабочая, бейка, бейка. Украина без рабочего класса, Украина без рабочего крестьянства, Украина, в которой нет мира, она не сможет стать государством. <поставление> Нет, конечно, не ожидал такого идиотизма в Харькове. Конечно, не ожидал. Они требуют, чтобы мы им отдали наши флаги и чтобы мы в руки взяли украинский флаг. Я им сказала, что я законы не нарушаю. По конституции, по законам мы выдали уведомление на проведение нашего митинга. И мы вышли на этот митинг, но видите, что они делают.